В общем, приезжала Жанна, привезла мне вот она лампа. Сейчас повешу шторы в маминой комнате, чтобы все, что там находится, обработалось вот этой лампой для кварцевания. В общем, будем сейчас убивать бактерии. Ну, а тут у нас, видите, обои, клей, кисточка, клей ПВА, дракон, коробка, там еще коробки. Будем делать камин. Жанна меня попросила помочь ей сделать камин. В общем, меня Жануся попросила ей помочь сделать камин из коробок, именно из коробок, потому что я его как-то 1 год делала, именно у меня был камин из коробок, и мне все равно дома делать нечего, я целый день сижу, так что я с удовольствием согласилась ей помочь сделать этот камин, так что попробую заснять, как я его делаю, и так сначала мы сделаем все наши домашние дела. Я сейчас пойду повешу штору в мамину комнату и поставлю вот эту вот лампу для кварцевания в мамину комнату. И буду по очереди в каждой комнате прокварцую и все. Нужно будет аккуратно, лампа не дешевая. Хорошо, что у Жанны оказалась такая лампа. Прям я ей очень благодарна, что она мне без проблем дала эту лампу. Избавиться от всех бактерий ненужных. Вот они, коробки. Здесь. Так, 1, 2, 3. Вон она, 4 больших. Вот такие вот маленькие. Галтеля. Ну и там в коробке показала в самом начале, там лежит обои, клей и все такое. Начнем делать камин. Ну что, начнем творить. Так, она сломала по дороге, пока ехала сюда, сломала галтелю, видите? Ой. Ладно, галтеля нам сейчас не нужна. Господи. Господи, что это тут такое? Мусор всякий. В общем, мне нужно будет все эти коробки потрясти, потому что они грязные. Тут печеньки, так я поняла, были. Печенье. В общем, я сейчас жду, когда она мне позвонит на WhatsApp. Я хочу спросить, неужели она хочет такой огромный камин. Мне нужно будет единственное найти, чтобы коробка была, картонка, вернее, для задней стенки. Посмотрим. Или из вот этих мелких сделаю. Вот так вот. Так коробка и 2 вот так. Не знаю, сейчас позвонит, мы у нее узнаем. Если да, то начнем делать конструкцию. В общем, я взяла нож. Канцелярский вот этот нож, строительный, он не подходит мне. Если вам удобно резать таким вот канцелярским ножом, то вы можете резать. Мне нет. Наконец-то я поняла, как нужно делать. В общем, она хотела, чтобы здесь был подиум, якобы для дров. Вот так вот. Сейчас вторую половину, эту чуть-чуть сюда сдвину, вторую половину сюда вырежу, из другой коробки сделаю стенку, и все, в принципе, и буду склеивать потом. Между собой я склеиваю коробки, вот эти вот маленькие. Это будет у нас подиум. Для крепкости я их также соединяю малярным скотчем.
Колонны я разрезала. Та часть, которая меньше, засунула в часть, которая чуть больше. Колонны клею на клей дракон. Отступаю примерно, здесь у меня 10 сантиметров, от одного конца и от другого конца, чтобы расстояние между колоннами было одинаково. Третью коробку я разрезала ровно напополам. Уже вторую часть, вот эта, которая меньше, я подгоняю под сам камин и склеиваю между собой. Вот так он выглядит. Я думала, что, честно сказать, у меня не получится. Но получается потихонечку. Сейчас верхушку приклею. В принципе, каркас у меня готов. Я сейчас буду его потихоньку обклеивать обоями. Вот они, обои, вот такие вот. Она взяла кирпичик. Начнем потихоньку обклеивать, и уже потом в самом конце я сделаю заднюю стенку. Обои прикладываю к камину, отрезаю 2 одинаковые части спереди, также отрезаю по бокам. Сначала я приклеила обои сбоку, с одного края, потом вот с другого края, и уже начинаю клеить саму середину. Клею с самого верха, и потом уже иду к низу. Клей ПВА, вот такая кисточка. Моя ошибка была в том, что я сначала начала клей наносить именно на обои. Нужно было наносить именно на саму коробку, на камин, именно тонким-тонким слоем, и уже приклеивать обои. Одну часть я уже поклеила, вторую часть буду сейчас точно так же вверх и вот так вот вниз, потом бока. Сначала наклею тоже вот эту боковинку с той стороны. Это я уже снимать не буду, в принципе, принцип здесь понятен. Я сначала наклеила вот этот вот бок и потом уже верхушку. И с этой стороны сделаю точно так же. Тот бок наклею и потом вот так вот. Все. Это я снимать уже не буду. Потому что зачем повторяться? Так, камин почти уже готов. Вот такой вот вариант. Мне просто не хватает обоев обклеить низ. Может быть, я сейчас из этого что-то попробую. Чуть-чуть сделать что-то, не знаю, что получится с этого, но в принципе вот так вот. Еще мне осталось галтелю сюда налепить, а еще мне нужно будет вот заднюю стенку получше чуть сделать, а картонку уже они сами укрепят, вот эту заднюю стену они сами, так что вот от меня вот такой будет вариант. Ну сейчас что-нибудь нахимичим здесь, не знаю. Вот такой вот он у меня сегодня, и я буду клеить низ. Так как обои закончились, нету точно таких обоев, и Жанна мне сказала, что у нее тоже нету даже ни кусочка. Я у себя порылась в шкафчике и нашла вот эти вот обои. Ну, в принципе, здесь она сказала, у нее будут лежать дрова, она сделает как бы имитацию огня. Вот здесь она украсит, и в принципе не видно будет, как здесь будет все. Поэтому вот эти вот обои я буду клеить вот сюда. Потом мне нужно будет просто приклеить галтелю. Тут я чуть-чуть запортачила в этой стороне, но сейчас попробую исправить все. И в принципе камин у меня готов. Только низ и галтель. Все, и потом она его украсит. Попрошу ее снять
видео, как у нее дома он стоит, у ее мамы. Ну и, в принципе, вот так вот. Друзья, камин мой готов. Та-дам! Вот так вот он выглядит. Готовый результат. Ну, вернее, это не готовый результат. Еще она его заберет домой, украсит, и тогда он будет точно готовый до конца. На нем не хватает новогоднего декора. Вот так вот. Конечно, я очень помучилась именно с вот этой вот галтелей. Очень тяжело вырезать вот этот угол, непонятно как, нужно подобрать, особенно в этой стороне. Я вообще здесь чуть-чуть так намудрила, но, в принципе, на камере это не видно. Очень, да и, в принципе, не то, что на камере не видно, вообще, если не приглядываться, то не видно. Вот так вот, друзья. Здесь решила повырезать кирпичики. И вот так вот чуть-чуть разбавить низ, потому что, ну, те обои, они все равно чуточку не подходят. И поэтому я решила повырезать кирпичи. Вот так вот хаотично я их разложила, наклеила. Где клей у меня чуть-чуть отошел, я подклеивала уже именно горячим клеем, потому что ПВА, он жидкий все равно. И знаете, вот как бы ведет такое ощущение. Поэтому вот эти кирпичики я тоже клеила именно на пистолет горячий, на горячий клей, вернее. Но вот, я не знаю, мне очень нравится. Очень-очень клево получилось. Вчера я с 6 до полдесятого, ну, примерно до 10 часов я только делала каркас, обклеивала. А сегодня я доделала, получается, галтелю, вот этот уголок наклеила. И вот эти вот кирпичики и низ. Все. Она чуть попозже приедет, его заберет. Прям очень-очень красиво получилось. Это самый бюджетный вариант камина, который можно будет сделать. Здесь взяты из магазина коробки из-под печень. 3 большие коробки и 6 маленьких для подиума. В принципе, коробки из-под печенюшек можно взять любые в магазине. Здесь купленное единственное обои, галтеля и клей. Все, что было затрачено. Остальное, коробки, можно взять в магазине бесплатно. Это самый бюджетный вариант вот такого декоративного камина на Новый год. Это твой купальник. Вот ваш камин. Ну что, вам нравится? Я про купальник говорю. Ну это ты мне положила свой. Я положила? Конечно. Валялся, я перебирала вещи. Там, короче, то, что не приклеилось, заклеишь горячим клеем. А заднюю Классно, стенку, да, молодец. А заднюю стенку сами сделаете. Классно. Тебе нравится? Ты хочешь, да, меня? Кабан. Ну ты кабан. Лера так худеет сильно. Нет, нельзя. У нас просто длинный картон есть такой. Его нужно будет наверх. А, тут нету, видишь, верхушки. Смотрите, что. Мама зовет нас. Ух ты, красотища! Михаил, ну подойди, дай погляжу. Вау. Вот тетя Гузаля молоток, да? Смотри, какая Мы красотища. будем кушать? Камин красивый какой, а? Потом тетя будете, Гузя потом. сделала нам. Посмотри, Посмотри, какой как внизу красиво. Ну, тетя Гузя молодец прям. Скажи, Мама, мы Гузаля, скажи привет, молодец. Привет. Доча, Красотища. Доча, красиво. Будем есть? И это будем.
Камин красивый, самое главное, да, какой у нас? На Новый год подарки. Повешаем на камин мешочки наши. Как красиво. Да, Русь? Молодец, тетя Гузаля у нас. Красоту нам сделала. Ну-ка, Михаил, отойди-ка, поглядим. Вау, какой у нас камин. Да, у нас красивее даже, чем у вас. Потому что мы сами делали. Тут тетя Гузаля, да, сделала.